Здорово, пацаны, я тайный советник, и сегодня, как вы уже должны были понять, я расскажу все про питбайк. Прям все. Мы начнем разговор с весьма очевидных вещей, которые вы уже все наверняка тут знаете, и закончим теми вещами, которые называются подводными камнями. Да-да, мы поговорим про те самые подводные камни, про которые вы спрашиваете везде и у всех. Начиная от чувака с Ютуба и заканчивая продавцом в магазине. Пис. Да, сейчас я специально прямо перед вами разместил план этого видеоролика. Первый часто задаваемый вопрос. Нужны ли на питбайк права? И да, и нет. Я чувствую, вы сейчас запутаетесь. Для начала прочитаем определение из ПДД. По ПДД питбайк – это транспортное средство, которое может быть мотоциклом при объеме двигателя более 50 см кубических, либо мопедом при рабочем объеме менее 50 кубов. Соответственно, ПДД неявно, но предусматривают, что для управления питбайком нужны права категории А или М, либо под категорией А1. Требуется разъяснение. Требуется разъяснение. Здесь ключевой момент. ПДД неявно, но предусматривают, что для управления питбайком нужны права. Неявно, но предусматривают. Что обозначает эта формулировка? Неявно. Вопрос хороший, но давайте разбираться. Итак, как мы уже поняли, четкого определения питбайку в ПДД нет. В данном случае не имеет смысла отталкиваться от ПДД. Как бы странно это ни звучало, тем более из моих уст. Поэтому здесь уместнее всего будет отталкиваться только от определения с технической точки зрения. А с технической точки зрения питбайк — это разновидность мини-мотоцикла, пригодного для внедорожной езды. И причем только для внедорожной. Короче говоря, для запоминания. С точки зрения ПДД, питбайк — это абсолютно все, что имеет два колеса. И неважно, какую мощность двигателя. На деле же питбайк — это вот такая вот мелкая хрень в виде мотоцикла, на которую по факту не нужны права, потому что это считается как спортинвентарь все-таки. И которая не имеет паспорта транспортного средства. Ну, с тем, что это такое, мы кое-как разобрались, но теперь давай разберемся, как этим пользоваться. Итак, смотри, если ты никогда не сидел на какой-либо мод-технике, то лучше не бери питбайк. Возьми себе Альфу Хантер или Форестер, если ты любишь комфорт. Ну или Альфу FX, SX или что-нибудь из этого семейства, если ты гоняешься за скоростью. Правда, после первых 500-700 километров Альфа Форестер тоже может вполне себе так быстро ехать. Насчет Хантера ничего не могу сказать, у меня Хантера не было. Итак, у питбайка довольно длинный ход вилки и подвески и сравнительно небольшие колеса. Высокий центр массы и, как следствие, питбайк довольно неустойчивый девайс. А еще он легкий и имеет довольно приличное передаточное число, поэтому он может быть довольно резким со старта. Конечно, то, что я сейчас перечислил, кроме того, что он может быть резким со старта, это одновременно и минусы, и плюсы. А еще серьезный плюс — это то, что питбайк довольно маневренная штука. Я думаю, больше не нужно говорить про конструктивные особенности питбайка. Все и так уже довольно понятно. И в принципе можно переходить к следующей части видеоролика. Поэтому сейчас пару слов про выбор питбайка. Прежде всего, вам должно быть комфортно управлять на питбайке. Вы должны ощущать хорошие эмоции при управлении. Без этого никуда. Как подобрать строго под свой рост и вес, тебе, скорее всего, подскажут в мотосалоне. Ну да, и никогда не покупай питбайк на последние деньги. К питбайку тебе придется купить
масло, смазку для цепи, пропитку для воздушного фильтра и желательно шлем себе на голову. Все-таки ты у мамы один такой. Но я думаю, что с выбором все понятно, и поэтому пришло время приступить к другой важной части видеоролика. Как обслуживать питбайк. А? Что говоришь? Да не. Питбайк — это совершенно другая категория транспортного средства. Он совершенно не похож на того ежака, на который гонял твой дед. Поэтому лучше не слушай по дискетам. Послушай меня. Я-то знаю, о чем я говорю. Просто действительно бывают такие случаи, когда твой отец-профессионал доливает тебе масло в четырехтактный двигатель в бак, и потом как следует смазывает цепь ВДшкой. Я понимаю, батя хотел как лучше, но получилось не так. И что самое интересное, инструкция была прям в коробке с питбайком, а потом этот батя поругался с мотосалоном из-за того, что те отказались что-то делать по гарантии. Но я не хочу тут слишком много дрочесать языком, да еще и не по делу, поэтому несколько слов про обкатку. Итак, сразу после покупки, перед тем как поехать, нужно заменить масло. Да, в питбайках оно сугубо транспортировочное, и ездить на нем не рекомендуется. Можно перед заменой масла чуть-чуть дать поработать мотору на холостых оборотах. После того, как ты заменил масло, тебе нужно завести питбайк, проехать чуть-чуть, но не газовать слишком сильно. Буквально выворачивать ручку на 1/3 от ее потенциала. Так покататься 5 моточасов. И потом сменить масло. Далее покататься еще 5 моточасов. Опять сменить масло. Потом опять покататься, но уже можно выкручивать ручку наполовину. И когда будет отметка 15 моточасов, заменить масло и ехать свободно. А следующая замена масла через 30-35 моточасов. И потом точно так же. Моторы на питбайках обычно вмещают 1 литр масла. Может быть чуть больше, может быть чуть меньше. Еще один важный момент — это цепь. От нее очень много зависит. И ее время от времени обязательно надо чистить и смазывать. И да, заранее скажу, что если у тебя есть хороший классный велик, типа эндуро или даунхилла, и у тебя есть отличная профессиональная велосмазка, то, пожалуйста, держи эту смазку подальше от своего питбайка за 30 километров. Если так не получается, то засунь ее себе в жи... Лично я тебе рекомендую завести какую-нибудь щетку, которой ты можешь почистить что-нибудь. Не обязательно только цепь. Также перед тем, как смазать цепь, можешь промыть ее обычной водой. Ничего не произойдет. Просто потом нужно будет ее подсушить, потом нанести смазку, и все будет четко. Кстати говоря, можешь взять какой-нибудь очиститель для моторов и чистить им цепь спокойно. И еще желательно его пропускать каждый раз перед заменой масла. Но это уже так, для общего развития. И цепь нужно смазывать от каждых 15 моточасов до каждых 30 моточасов, в зависимости от того, где там вас носит. Я думаю, с этим каждый из вас разберется самостоятельно.
И да, если после грязной покатушки вы выглядите так, как будто вылезли из того самого места, куда засунули свою велосипедную смазку, то помойте питбайк. Хрен с вами. Помойте хотя бы питбайк. Причем самое главное, это не пластик и сидушка, как думают почему-то многие. Хотя, может, они и думают по-другому. Но почему-то они совершенно забывают мыть двигатель. А это тоже довольно важно. Как именно мыть двигатель, я расскажу как-нибудь в следующих роликах. Просто нужно чуть-чуть подождать. Тут вы можете взять какой-нибудь шланг, из которого вы поливаете огород, и помыть двигатель с помощью него. Но тут главное это не направлять на двигатель слишком большую струю, слишком мощную, такую конкретную. И не подносить к движку слишком близко. Почему? Ну, если вы до сих пор не поняли, то поймете, когда вы зальете весь движок. Ну вот и все. В этом видеоролике я рассказал самое главное про питбайк. Если остались какие-то вопросы, добро пожаловать туда вот, в комментарии. Не стесняйтесь их там задавать. А вот писать всякую херню я бы на вашем месте постеснялся. Пока.